Данная клавиатура поддерживает запись макросов. То есть можно записать 4 макроса. Получается вот на клавише G1, G2, G3, G4. Для этого нам нужно заблокировать клавишу Windows, чтобы перейти в режим записи макросов. То есть это делается зажатие путем клавиши FN и клавиши Windows. Все, клавиша Windows у нас уже заблокирована, то есть при нажатии на нее, видите, ничего не происходит. Теперь нам нужно определиться, на какую из 4 ячеек мы будем записывать наш макрос. На каждую ячейку можно записать до 7 нажатий клавиши. Ну, то есть, например, мы выберем G1. И запишем туда, например, вот так вот подряд сделаем 3, 4, 5, 6, 7. Вот 7 клавиш. Все, чтобы сохранить, нужно нажать опять же FN и опять же эту клавишу. Все. Вот, ну теперь вот мы попробуем. Например, в игре мы играем, и нам потребовалось определенный вот макрос. Мы нажимаем, все, у нас он отработал как бы замечательно. Также в следующий макрос, если мы хотим быстро записать во время игры, нажимаем, например, G2, делаем какую-то там комбинацию, неважно, опять сохраняем G2, все, опять нажимаем G2, у нас записанный макрос. То есть это очень довольно удобно, для этого не требуется никакого стороннего ПО, софта, не надо сворачивать игру, то есть это можно сделать за считанные секунды.